Не понимают многие, насколько это важно. Хранить традиции и символы страны. Память хранить о подвигах дедов наших отважных. Но знают это очень хорошо наши враги. Не просто так они со стервенением и цинизмом ломают памятники победителям в войне. Стирают память о победе нашей над фашизмом. Смеются над военными парадами в Москве. И прикрывают ненависть и злобу скептицизмом, что вызывает у врагов бессмертный полк. Хочется внукам уничтоженных фашистов, чтобы забыли мы историю урок. Нет недобитки, Мы и помним все, и понимаем, что вы мечтаете опять устроить русским геноцид. Поэтому парадами мы вас предупреждаем. Не заставляйте сочинять вам панихид. С праздником великой победы всех нас, друзья!